Здравствуйте, меня зовут Скирда Антон, я представляю Харьковское городское объединение «Харьков молодой» в рамках проекта «Харьков любимый город». Сегодня 9 мая, мы находимся в городе Харькове в квартире респондента. Представьтесь, пожалуйста, и расскажите о себе все, что считаете нужным. Да. Валерий Владимирович, 1967 года рождения. Родился на Слобожанщине, если конкретно, то это территория Белгородской области, украинское село. И, собственно говоря, до момента прихода в школу я не говорил на русском языке, потому что вокруг у нас все говорили исключительно на украинском языке. И при приходе в школе было довольно интересно узнать, что я не бачу, а вижу, не чую, а слышу. Это вызывало некоторый диссонанс, но тем не менее привыкла и как бы вошло нормально. Школу заканчивал русскую. После окончания школы приехал в Харьков в 1985 году. Решение при том, что я приеду в Харьков, возникло довольно давно. Я думаю, где-то лет с 14, с 15. Потом других вариантов рассматривать, куда я приеду на учебу и на будущую жизнь, я не рассматривал. И с 1985 года и до сегодняшнего времени я проживаю постоянно в Харькове. Если исключить 2 года, 1986 по 1985, когда служил в рядах советской армии. Части этой уже на сегодняшний день нет, она находилась в Полтавской области в тот момент. После окончания службы поступил в Харьковский национальный, в то время государственный университет имени Горького, закончил его в 1994 году, и сразу мне было предложено остаться в аспирантуре, при этом же университете на факультете. Закончил аспирантуру. В 2000 году защитил диссертацию по специальности археология, по истории развития археологии на Харьковщине. С 1998 года, кроме преподавательской деятельности, я начал преподавать сразу же после поступления в аспирантуру. Кроме должности старшего преподавателя, работал директором Музея археологии и этнографии Слободской Украины. На этой должности и доцентом факультета я работал все время, а с 1912 года я перестал быть директором музея, но продолжил работу доцентом исторического факультета Харьковского национального университета имени Каразина и продолжаю эту деятельность и до сегодняшнего дня. За это время преподавал и преподаю несколько основных курсов. На сегодняшний день это такие курсы, как история первобытного общества, археология, актуальные проблемы археологии Украины. И на какой-то момент, 1 год, я еще один общий курс преподавал этнологию. И ряд археологических спецкурсов, которые я преподаю до сегодняшнего дня. Я не думаю, что это очень интересно для всех. В принципе, это такие курсы, как история развития археологии, этнический склад давнего населения Украины, средневековые древности Восточной Европы, и так далее и тому подобное. Хазарские древности. То есть то, чем я занимаюсь, непосредственно как археолог, кроме истории археологии, я занимаюсь исследованием памятников салтовской археологической культуры периода раннего средневековья 8-10 веков. В общем-то, да, в 1993 году я женился, поэтому вчера было 29 лет с этого момента. Жена и сын у меня тоже, в общем-то, заканчивали исторический факультет и работают по специальности, но в других учреждениях, не там, где я. Как говорится, в молодые годы занимался довольно успешно спортом, являлся кандидатом в мастера спорта по футболу и по самбо. Сейчас от этого дела я уже отошел и довольно-таки давно, иногда чуть-чуть бегаю в футбол. Расскажите, пожалуйста, о своих родителях. Чем они занимались? Родители мои... Отец Скирда Владимир Иванович с 1938
года он уже умер. Вот, он родился в том же селе, где и я, на территории Слобожанщины, на территории Белгородской области. После служил 4 года в морском флоте. Вот, закончил Харьковский институт электрификации и механизации сельского хозяйства. Здесь же в Харькове познакомился с моей матерью, которая родом с Черниговской области, Новгород-Северского района. Вот, они здесь поженились, и как бы после окончания отцом института приехали к нему на родину. Он работал в колхозе сначала главным инженером, был парторгом, председателем колхоза, потом переехали, он был начальником цеха механизации и автоколонны в сахарном заводе. Вот, мать уже, я помню те годы, когда был такого возраста, что помню, поступила учиться, имея уже, у меня еще и младшая сестра есть, она поступила на заочно в Белгородский педагогический институт и закончила по специальности биология и химия. Вот, работала всю жизнь в школе, сейчас пенсионер. Вот. Да, сестра тоже педагог, она закончила тот же факультет, что и мать. Вот, и в данный момент преподает биологию и химию в Архангельске. Скажите, пожалуйста, на каком языке вы общаетесь в повседневной жизни, смотрите телевизионные программы и читаете книги? Я совершенно свободно общаюсь на русском и на украинском языке. Вот, в повседневной жизни я общаюсь на том языке, на котором удобно собеседнику. На котором начинает со мной разговаривать собеседник, на том языке я поддерживаю разговор. Для меня это не имеет никакого значения. В общем-то, в принципе, двуязычие для меня это самый нормальный вариант. То же самое можно сказать и про передачи. И если смотрю телевидение или, скажем, какие-то программы в интернете, это не зависит, выбор передачи или фильма, допустим, не зависит от языка общения. Это зависит от той тематики, которую я хочу посмотреть или услышать. То же самое касается книг. Дело в том, что я с детства читаю на 2 языках. Изначально снова-таки я научился читать на украинском языке, потому что в детстве, когда родилась младшая сестра, меня на целый год отправили в Черниговскую область к деду с бабой. Дедушка тоже был преподаватель в школе, и в него был буквар українською мовою, і тому я спочатку навчився читати українською мовою. Но уже до похода в школу, я пошел довольно поздно, почти в 8 лет, получалось, я в ноябре родился, я читал на русском и на украинском языке, и поэтому, в общем-то, у меня никаких проблем с этими 2 языками никогда не возникало. Расскажите, пожалуйста, как для вас прошел 2021 год? 2021 год прошел, в принципе, как обычно, учитывая даже то, что карантин был обычным делом, к нему уже начали привыкать. Большая часть занятий преподавания, которые проходили в дистанционном режиме, хотя был момент и проведения лекций, во всяком случае, вот, этап начального изучения вот, в первом семестре осень 2021 года, лекционные курсы для первого курса у нас сделали так, что проводились в режиме реальном. Это было довольно-таки хорошо, что это, в общем-то, правильно. В принципе, мы смогли провести археологическую практику реальную летом 2021 года. То есть, и как обычно, в общем-то, написание научных работ, методическая работа. То есть, в принципе, 2021 год не так уж сильно отличался от предыдущих годов, скажем так, вот начиная с 2020 года, когда был карантин, а так каких-то особых изменений в моей жизни не произошло и в работе в том числе. Расскажите, пожалуйста, что вы делали за день до начала войны? За день до начала войны, это если имеется 23 февраля, вот 23 февраля первую половину дня, как обычно, отработали в зуме проведение занятий. Вот. А вечером мы с друзьями, с теми, которые служили в советской армии, мы отмечали праздник недолго, там пару часов встретились, где-то часов начала, где-то в 21 с лишним мы уже с женой были дома. Какие у вас были планы на 24 февраля? 24 февраля это было
пятница, да, насколько я понимаю, или среда, я не помню, четверг, да, в четверг у меня было запланировано одно занятие, и, естественно, оно не было проведено из-за начала войны. Вот других каких-то особых планов в рабочем моменте не было, потому что остальное, все планы, которые у меня есть сначала, планируется, как всегда, работа, а потом все остальное по мере возможностей и получения. Ну, в общем-то, в планах, кроме проведения занятий, никаких других каких-то там глобальных планов у меня не было. Скажите, пожалуйста, как вы восприняли известие о начале войны и как вы вообще об этом узнали? Вот. Ну, о начале войны я узнал не из радио, не из телевидения, а от взрывов, которые были слышны рано утром у нас. В общем-то, было достаточно понятно, что это не фейерверк, что это не учение. В общем-то, взрывы довольно реальные, хаотические. В общем-то, в принципе, тем более, что, скажем, муссировалась довольно часто уже до этого возможность нападения России на Украину. И, в общем-то, это стало реальностью в данный конкретный момент. Ну и впоследствии уже, естественно, посредством массовой информации получилось подтверждение о таком нападении. Скажите, пожалуйста, был ли у вас заранее собран тревожный рюкзак? Нет, заранее тревожный рюкзак собран не был. Мы его уже начали собирать где-то на второй, на третий день после начала войны. А что вы в него положили? Ну, в первую очередь туда были положены документы. Вот. Все остальное, то, что было, планировалось взять, было выложено в отдельных, так сказать, моментах, там, где я знал, где я что смогу взять. И я для себя, как обычно делаю перед любым выездом в командировку или еще куда-нибудь, был составлен список вещей, которые в первую очередь необходимо, нужно было взять. Вот. Естественно, в первую очередь то, что планировалось взять, кроме документов, это ноутбуки, съемные диски с информацией для того, чтобы, если была возможность, продолжить работу где-нибудь в другом месте. Вот. И минимальное количество вещей, ну и некоторое количество продуктов. Вот. То есть в таком плане, чтобы это все вместилось в два рюкзака. Расскажите, пожалуйста, о распорядке вашего дня в условиях войны. Чем вы обычно занимаетесь? В принципе, распорядок дня во время войны, после буквально там первых, ну, наверное, пару недель, он особенно не изменился. Но особенно через месяц после начала военных действий у нас возобновились занятия онлайн. Вот, в некоторых моментах, то есть не в полном объеме, но во всяком случае я регулярно выхожу на связь в Zoom со студентами разных курсов по тем предметам, которые я преподаю. Вот некое там консультационные вопросы и так далее, даются индивидуальные занятия, студенты выполняют, я их проверяю. И, как говорится, оценивание идет, потому что учебный процесс у нас не остановлен, он у нас продлен на 1 месяц. Вот, в принципе, как бы единственное, что в распорядке дня изменилось, меньше времени стал, так сказать, двигаться по городу, то, что было всегда, то есть я всегда пешком ходил на работу, обратно с работы, вот некоторые другие моменты, то есть минимально ограничено передвижение по улице в связи с военным временем и комендантским часом и во всем остальном. В рабочем плане, вот, я говорю, после первого месяца работа наладилась, вот в данный момент, так сказать, свободное от учебного процесса времени я пытаюсь заниматься научной работой. В данный конкретный момент вот, я пишу сборник в Болгарию. Мой друг и коллега из Болгарии Борис Борисов собирается, так сказать, выпускать новый сборник. И поэтому я в данный момент еще и занимаюсь написанием статьи, связанной с проблемами салтовской археологической культуры. Ну, естественно, как бы больше времени приходится там где-то заниматься дома чем-то. Но, как говорится, самое главное, в чем проблема, это ограниченное время общения с коллегами. Вот. Ну, с друзьями мы общаемся в большей и меньшей степени, то есть это телефонные разговоры, переписка. Вот. Ну, как бы вот общения в плане научном несколько не хватает на самом деле.
Скажите, пожалуйста, поменялось ли у вас восприятие времени и пространства за время войны? Нет, никаких изменений у меня с понятием времени и пространства не осталось. Я стараюсь, в общем-то, ложиться спать и утром просыпаться так же, как я делал это и до войны, и во время войны, и надеюсь продолжать это делать и в дальнейшем. Вот. Во всяком случае, мне так намного проще, организм больше приспособлен к таким условиям, и поэтому, собственно говоря, я довольно рано ложусь спать и довольно рано просыпаюсь по меркам многих. Вот, и, в общем-то, стараюсь также держаться в том же плане. Ну и никаких, скажем, отклонений по поводу того, что там что-то изменилось во времени и в пространстве, у меня не произошло. Скажите, пожалуйста, снятся ли вам сны? И если да, то о чем они? Мне сны снятся редко, как и раньше. Вот. Обычно я не помню, что мне снится, но когда мне снятся сны, я себя очень плохо чувствую после того, как проснусь. Я себя чувствую уставшим в некотором роде. Вот. Но не думаю, что на это повлияла каким-то образом война. Вот. Такие же восприятия у меня были и до этого. То есть, если мне что-то снится, то, в общем-то, я не очень себя, так сказать, уютно чувствую с утра. Вот. Но сны всегда мне не снятся. Скажите, пожалуйста, были ли у вас позитивные моменты в последнее время, которыми вам бы хотелось с нами поделиться? Ну, позитивные моменты, естественно, в первую очередь связаны с тем, что, скажем, уменьшилось количество обстрелов Харькова, в котором я нахожусь, как я уже говорил, и до войны, и во время войны. Вот, изменились, скажем, после того, как уменьшилось количество обстрелов, вот, позитивные моменты вызывают новости, связанные с тем, что освобождают территорию Украины постепенно, ну и в первую очередь, естественно, радуют успехи, которые есть у нас здесь в районе Харькова. Вот такие вот позитивные моменты. Ну, в общем-то, и радует, наверное, то, что Украину в настоящий момент поддерживают многие страны, многие организации. Вот. И, наверное, ну, а так особой радости, конечно, собственно говоря, пока и не предвидится. Говорить о радости какой-то и о позитиве, наверное, можно будет, когда закончится война. Скажите, пожалуйста, какое ваше самое значимое и любимое место в Харькове? И есть ли с ним какая-либо связанная история? Ну, да, таких мест, с которыми связаны у меня Харьков, довольно много. Вот, ну, а истории, я не знаю, что значит, что имеется в виду в этом вопросе, насколько, что значит история в историческом плане в данном моменте, каких-то глобальных событий в моей жизни, связанных, то есть, чтобы что-то кардинально изменилось в моей жизни при пребывании в каком-либо из мест, у меня нет. У меня много позитивных моментов при пребывании в многих точках и локациях Харькова, а говорить о том, что что-то там, где-то как-то связывает меня с какими-то там событиями, действиями, я бы не назвал. То есть чего-то такого особенного в жизни у меня не происходило, нельзя это привязать к какому-то конкретному месту. Не могли бы вы все-таки выделить какое-нибудь свое любимое место именно в Харькове? Парк, а может площадь, ну, улицу? наверное, если говорить о одном из моих любимых мест, и которое, к сожалению, пострадало во время войны, первые буквально там дни, это спорткомплекс нашего университета, вот, с которым я, так сказать, связан непосредственно с 1988 года. Вот я продолжаю все-таки играть в футбол время от времени. Вот и последний турнир мы проводили исторического факультета по мини-футболу в декабре 2021 года. Это здание пострадало очень сильно, оно разрушено. Вот, ну, в значительной степени не знаю. Даже если теперь его восстановят, смогу уже я участвовать в каких-нибудь соревнованиях в этом зале. Если на месяц май мы планировали, как обычно, вот на конец мая провести еще один такой турнир, он уже не пройдет, а там уже, вероятно, и возраст к тому моменту, когда его восстановят, мне не позволит этим делом заниматься. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас любимое заведение в городе для проведения досуга, встречи с друзьями?
Нет, таких заведений у меня нету. По заведения очень редко любые мы и с друзьями и так далее посещали в силу, так сказать, и склонностей своих, и финансовых возможностей. И поэтому говорить о том, что какие-то заведения, где бы мы специально встречались с друзьями, таких их просто нет. Скажите, пожалуйста, какой у вас самый любимый праздник и где вы его обычно празднуете? Ну, я не знаю, как по поводу любимых праздников. Ну, вероятно всего, если уже об этом говорить, скорее всего, это новогодние и рождественские праздники, вот, и которые всегда мы проводили с семьей. Это с детства был семейный праздник. В гости мы в такие дни очень редко ходим, но любим принимать гостей. Скажите, пожалуйста, как бы вам хотелось в этом году отметить день рождения и в каком месте? Честно говоря, я не очень, так сказать, заморачиваюсь по поводу отмечания дней рождения и так далее. Вот в этом году, если повезет и доживу, и мне как раз исполнится в ноябре месяце 55 лет. Вот. Ну, планировалось, во всяком случае, так хотела жена, вот, и мои друзья, чтобы отметить в каком-нибудь кафе, вот, вместе с друзьями. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к переименованию улиц Харькова и снесению советских памятников? Вот. Ну, дело в том, что как я к этому отношусь. Вот. Переименования должны... Дело в том, что, ну, во-первых, я непосредственно участвую в данном процессе. Я ухожу в состав Харьковской топонимической комиссии, которая занимается переименованием улиц, площадей там, и так далее, принимает решения, первоначальные, конечно, это потом утверждается все на сессии городского совета, но во всяком случае такого плана консультативного, рекомендательного мы принимаем решения. Я в принципе, да, и кроме того я ухожу еще и в состав комиссии по декоммунизации. Вот, и в принципе я к этому отношусь положительно, хотя некоторые моменты вызывают у меня неудовольствие. Например, почему мы переименовали там улицу механизаторов. Причем механизаторы к декоммунизации я не понимаю. Вот. А конечно такие названия, как Ленина, Дзержинского там, и так далее, учитывая закон, принятый в Украине о декоммунизации, это вполне является нормальным. Что касается памятников советского периода, то, конечно, я против их разрушения. Вот, как и против разрушения любых памятников. Эти памятники, для них можно отвести было специальное место, как музей советского периода, еще чего-нибудь другого и так далее. Потому что пройдет время, и у наших потомков когда-то там все равно будет вызывать к этому интерес, и во всяком случае это нельзя огульно разрушать все подряд. Я бы это оставлял. То есть изменять название, все это дело одно, а разрушать это лишнее. Вот. Это, собственно говоря, разрушение памятников, это то, что привнесла советская власть как раз. Вот. Можно привести примеры, например, что памятники российским царям до сих пор существуют в Финляндии, которая давно отделилась, не входила в состав Советского Союза, вот, но памятники царям осталось. Мы разрушили памятники царям, поставили памятники советским вождям, теперь их разрушаем, будем ставить новые памятники. Но я не думаю, что памятники в чем-то виноваты, и сами по себе памятники в любом случае являются историей. А уж насколько история есть позитивной, негативной, это второй момент. Поэтому вот против разрушения памятников я стою. Да, их можно перемещать, их можно убирать с центральных улиц, площадей, но сделать какой-нибудь сквер, где бы стояли эти памятники, еще какой-нибудь, или, как я говорил, музей советского периода. Пусть под открытым небом, еще где-нибудь, пусть на окраине города, но, возможно, кто-то когда-то, и я думаю, в первую очередь иностранцы всегда с удовольствием смотрят такие вещи, и это могло бы приносить и городу в том числе прибыльные моменты, то, что касается экономического момента. Скажите, пожалуйста, думали ли вы о переезде из Харькова в более безопасное место? Вопрос о переезде из Харькова, в общем-то, стоял, но он был поставлен таким образом, что если совсем вот в том районе, в котором мы проживаем, будут страшные проблемы с отсутствием электроэнергии,
воды и так далее. Такие мысли были, но был момент, что если, скажем, ну, такие перебои были, но наши коммунальные службы работали довольно хорошо, и, скажем, там в течение нескольких часов, ну, полсуток, там не больше и так далее, восстанавливалась и вода, и электроэнергия. И поэтому, скажем, такой кардинального вопроса об отъезде не существовало, хотя мои друзья имели, как у меня, как минимум, я не говоря о более близких, вот, переезды были возможны, предлагалось это и Черновцы, и Львов, и Закарпатье, Ужгород, там, где мои коллеги и друзья работают, то есть приглашения к ним переехать такие были, но, скажем, ни большого желания, ни, скажем, слава Богу, не совсем сложная ситуация, которая бы сложилась, не произошло, и поэтому я остался в Харькове. И, в общем-то, в принципе, пока не жалею, и надеюсь на улучшение, и, в принципе, переезжать из Харькова не собираюсь. Скажите, пожалуйста, а ваша семья, друзья, соседи уехали из города или остались в Харькове? Ну, здесь вопрос такой. Кто-то уехал, кто-то остался. Вот, если говорить о соседях по дому, то будем говорить, что ну, даже по своему подъезду у нас уехала половина. Вот. При этом уехала та половина, люди, которые снимали квартиру. Это были не местные жители, которые были собственниками квартиры, которые здесь жили. Вот. Если говорить о друзьях, то и знакомых, то уехали в первую очередь те, которые жили на Салтовке. Вот, и родственники, и знакомые, которые были, они уехали. Вот. Но при этом надо сказать, что многие на сегодняшний день собираются возвращаться. Вот, из тех, с кем я общался в последнее время, кто-то собирается приехать после 9 мая. Есть люди, которые собираются ехать после 15 мая, то есть во второй половине мая. Но из моих знакомых, из тех, кто уехали, пока никто не вернулся. Вот. Но если говорить о коллегах по работе, то многие уехали и за границу, вот, многие остались в Харькове, некоторые разъехались по Украине. То есть ситуация совершенно разная у людей. Вероятно, это связано и с возможностями, и с желанием, ну и, возможно, с многими другими личностными факторами, которые, как всегда, есть у людей. Вот говоря о знакомых, вот некоторые, например, говорят, что они не вернутся в Харьков до тех пор, пока совершенно не наладится обстановка, полностью прекратятся обстрелы и так далее и тому подобное. Вот. Некоторые собираются, как я уже сказал, вернуться в ближайшее время. А с теми родственниками, друзьями или соседями, которые остались, вы продолжаете общаться? И каким способом вы это делаете, если да? Ну, в принципе, я продолжаю общаться с теми с людьми, с которыми общался и раньше. Вот, тем же образом, каким и раньше, кроме того, что друзей и коллегами, с которыми мы общались и как бы встречались и так далее, сейчас такая ситуация невозможна, и мы общаемся исключительно в режиме телефон, Вайбер, электронная почта. Вот, потому что, ну, во-первых, даже тем, кто это в первую очередь с теми, кто за пределами Харькова находится в разных частях Украины. Вот, а тех, кто даже в Харькове находится, возможности общаться нету. Такой по случаю, что транспорт городской не ходит. Вот, ну, собственно говоря, нету и большой необходимости в таком общении. Вот, в принципе, достаточно того, что мы можем поговорить по телефону, вот, или какими-то обменяться сообщениями по электронной почте. Скажите, пожалуйста, какое у вас отношение к внутренним переселенцам Украины? Я не совсем понимаю вопрос о внутренних переселенцах Украины. Вот. Нет, я понимаю, кто такие внутренние переселенцы Украины, но что значит отношение к внутренним переселенцам? Ну, как я уже и говорил о том, что каждый по-своему воспринимает ситуацию и войну, у каждого свои, так сказать, нервные способности, кто может выдерживать, находиться в такой обстановке, в какой находился Харьков, особенно в первые там, месяцы войны и дни. Вот. И о том, что кто-то переселяется по территории Украины, ну, наверное, у людей такая сложилась ситуация.
Вот, они посчитали правильным уехать из Харькова, и это их право выбора, как, собственно говоря, и всегда, когда есть выбор, каждый принимает решение за себя, но не осуждать, не, скажем, поддерживать кого-то в том, что они покинули Харьков и где-то живут в другом месте, я просто не могу. Это решение каждый принимает для себя, вот, и, соответственно, ну, единственное, то, что я знаю, что люди, которые внутренние переселенцы, вот, по общению с ними и с теми, кто принимает переселенцев, переселенцы ведут себя тоже по-разному. Вот, одни с благодарностью воспринимают то, как их принимают, некоторые высказывают неудовольствие, им не нравится, им хотелось бы лучшего там, и так далее и тому подобное. К таким я отношусь, естественно, негативно, учитывая, что не у всех есть возможности создать условия такие, как у людей были в Харькове, в других регионах. Это в принципе нереально и невозможно. Поэтому это, наверное, неправильное поведение. Ну да, нужно принимать то, что вам предлагают. Вот. Ну, а как бы кого-то осуждать или кого-то, я же говорю, поддерживать и благодарить, кто уехал, не уехал, это все-таки остается решение за конкретным человеком, и, наверное, осуждать людей во всяком случае в этом нельзя. Скажите, пожалуйста, а какое у вас отношение к украинцам, которые все-таки выехали за рубеж? Опять же, это то же самое, наверное, оно мало чем отличается от тех же отношений к тем, которые внутренние переселенцы или тех, которые выехали за рубеж. Вот. Дело в том, что многие выехали за рубеж, вот, но я так понимаю, что многие будут возвращаться, и они уже возвращаются. Во-первых, в первую очередь возвращаются те, у кого закончились средства. Все-таки, как бы не было хорошо за границей, никто не будет долго вас содержать в таком объеме, в каком вы хотите. Это, в принципе, невозможно и нереально. Вот, и поэтому многие, кто не найдут себе работу, которую они хотели, а большинство такой работы не найдет, хотят они того, а может даже и не хотят, они будут возвращаться в Украину. Скажите, пожалуйста, по вашему мнению, как изменились отношения между людьми в период военного времени? Ну, наверное, отношения изменились, да, и это в чем-то проявилось, это в период войны люди себя проявили более, так сказать, ну, ярко по отношению, если что-то чего-то раньше скрывалось, вероятно, это становится более явственно, более, ну, так сказать, заметно. Вот, насколько какими являются люди, как они относятся к другим, как относятся к ним в этих условиях. То есть эти отношения, скажем, стали более резкими, да, в плане не резкими отношениями между людьми, они очень резко стали очерченными. То есть кто к кому как относился, кто как относится к кому сейчас. Вот. Ну и проявляются в данный момент самые и негативные, и позитивные черты каждого человека. Вот. Если человек, в общем-то, был человеком, он человеком остается в большинстве случаев, находит себе применение и в такое тяжелое время, то те люди, которые, скажем, многие даже, которые высказывались о национальной идее, они и уехали за границу, этого я не понимаю. Вот, надо оставаться в таких случаях у себя на месте, бороться теми средствами, которые возможны, или в крайнем случае своим трудом, в общем-то, помогать Украине. Скажите, пожалуйста, что для вас сейчас есть самой большой ценностью? Ну, самой большой ценностью это не вопрос, у всех и всегда во время войны это есть жизнь. Вот. Жизнь своя, жизнь своих наиболее близких родственников, друзей, коллег и так далее. Скажите, пожалуйста, какое у вас отношение к материальным ценностям сейчас? Мое отношение к материальным ценностям не изменилось. Ход войны никоим образом на это дело не повлиял. Вот. Дело в том, что к материальным ценностям я никогда не имел желания иметь какие-то большие средства экономические. Скажем, сфера моих желаний в экономическом плане довольно ограничена. Наличие квартиры, работа, ну, нормальная обстановка в квартире, так возможность иметь какие-то, скажем, там,
средства, удобства там, и так далее. Вот. Никогда в жизни не имел желания иметь автомобиль собственный, там, дачу там, и так далее и тому подобное. И поэтому, ну, и сейчас как бы у меня к этому отношения не изменились, собственно говоря. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас какой-то предмет, вещь, которой вы дорожите и храните рядом с собой? Нет, таких предметов у меня никогда не было и нет. Расскажите, пожалуйста, о чем вы на сегодняшний день мечтаете? На сегодняшний день снова-таки мы возвращаемся к вопросу о том, что вы больше всего цените в настоящий момент. Естественно, учитывая, что я ценю жизнь свою и окружающих, то наибольшим желанием, и я думаю, то желание, которое есть у всех украинцев, и которые выехали за рубеж, и которые есть перемещенными по территории Украины, и которые остались у себя в своих городах, селах и так далее, это желание, естественно, окончания войны. Скажите, пожалуйста, что вы сделаете в первую очередь после того, как война закончится? Собственно говоря, я об этом не задумывался. И, вероятно, это будет зависеть от конкретной ситуации, в которой я окажусь в этот момент. То есть каких-то мыслей, планов по поводу этого я не имею. Скажите, пожалуйста, что, по вашему мнению, ожидает Украину в будущем? Вот. О будущем Украины после войны, когда все это закончится, я бы не стал говорить. Об этом часто говорят политологи, которые что-то представляют себе. Но я практически на 100% уверен, что никто на сегодняшний день не может достоверно даже предсказать о том, что произойдет с Украиной, в каком она состоянии будет находиться, какие будут происходить изменения. Кто-то что-то может угадать, что-то не угадать. Но в принципе и на этот вопрос никто не может ответить. И я не хочу. Да, произойдут изменения, произойдут значительные, вероятно, изменения, но сказать какие и что это конкретно будет, я бы на этот вопрос отвечать не стал, потому что никогда в жизни я не делал прогнозов, даже, скажем, занимаясь и любя спорт, я никогда не делал прогнозы на игры. То есть футбол, хоккей и всего остального я никогда никаких прогнозов не делал, потому что не вижу в этом смысла. Никто не может предугадать свое будущее. Это делают астрологи и другого рода, так сказать, специалисты, если их так можно назвать, но еще никто в жизни не смог предсказать, как, что закончится и что после этого произойдет. Скажите, пожалуйста, какие у вас планы на будущее? Больших планов на будущее я сейчас не строю, вот, тем более, как показывает время, планы, которые строят люди, они, собственно говоря, не всегда зависят от них. Вот. И в принципе мое поведение и моя деятельность будет зависеть от ситуации, в которой я буду находиться. Спасибо большое за уделенное нам время. Удачи и слава Украине! До побачення.